Здравствуйте! Сегодня вашему вниманию хочу представить модель фабрики биокаминов Luxfire Firebox 670. Это выдвижная модель, которая монтируется в мебель или в межкомнатной перегородке. Выдвигается из мебели, так вот в данном случае. Раскрываются перегородочки, стекло, защитная стенка. Открывается шторка биокамина и зажигается. Вот, в принципе, такая простая незатейливая конструкция позволяет сэкономить и место в квартире, не создавая пылесборников. Также, конечно, мы можем делать эти биокамины различные величины, в длину до 2 метров. Все топливные блоки Luxfire сварены лазерной сваркой по технологии LaserTech, имеют двойной термокожух, что позволяет говорить о стопроцентной герметичности и отсутствии протечек топлива. И если вот вы сейчас увидите, я провожу руку, да, то температура здесь нагрева допустима, что рукой даже можно проводить. И, соответственно, нет никакой опасности, что, допустим, вот здесь вот загорится внешняя стенка там, верхней полки. Если устанавливать их во встраиваемые части межкомнатных перегородок, соответственно, из гипсокартона, кирпича, пожалуйста, это устройство тоже будет работать. И что хорошо, что интересно, можно внешнюю часть выдвижной системы декорировать под свои запросы, под свой дизайн. Сейчас это, допустим, коричневые венги, к примеру. Завтра это будет камень в межкомнатной перегородке. И, соответственно, все это достаточно гармонирует с общим дизайном, который вы хотите сами увидеть. Так вот тушится биокамин. Аккуратненько, спокойненько. Берем, складываем и задвигаем. Попользовались, захотелось еще. Опять берем, раскладываем и зажигаем. Мы предлагаем данные модели и для кухонных производств, кухонных компаний, и мебельных производств, которые могут использовать данный модуль в своих изделиях, создавая привлекательность и конкурентные преимущества. Данная модель удобна, практична. Всего вам хорошего.